Здравствуйте! Это. Что вы говорите? Я общаться будем. Давайте пообщаемся. Да. Давайте попробуем. Откуда будете? Я из России. Не, ну я вижу, что вы из России. Откуда именно? Город Керч. Это где? Крым. А, вы в Крыму живете. Я понял. О чем общаетесь? Чем угодно. Вот недавно с ребятами общались о животных. У них животные, у меня животные. Вот о животных общались. Если охотники встречаются, за, охот... за охоту общаемся. в зависимости от темы, какую зададим тему. А вы коренной кремчанин или понаехали? Вы знаете, как бы вам сказать, я коренной кремчанин, но донской казак. А понял, понял. Так вы, получается, родились где? В Крыму? В Крыму, конечно. Это самое. Не просто, э, ну, что если вы в курсе, в 1783 году Екатерина, Екатерина, когда э, отвоевывала Крым у Османской империи, вот там воевали донские казаки. Вот. И многие донские казаки так оседло, осели. Вот. И у нас хутора до сих пор здесь хутора есть каза казацкие. Я понял. Так это вы, получается, родились еще при УССР, да? Я, ну, при УССР, естественно, был. Вот. А вообще, наш род тянется аж с Екатерины. Так получается, вы родились в Крымской области. Конечно. А знаете, почему у Крыма отобрали статус республики в сорок году? шестом в году? В каком году? В 1946 году. Знаете, почему отобрали статус республики? республики? Первый раз от вас такое слышу. Ну, Крым всегда был областью, или он когда-то был республикой? Нет, ну Крым всегда был Крым всегда был э -э -э республикой. Ну, республикой он стал. 1921 году, если не ошибаюсь, вот, а лишили его этого статуса в 1946 году. Он всегда был республикой. Да ну что вы обманываете, вы же сами родились в области. Все. Да какая разница? Но, допустим, при Украине, при Украине, когда мы жили, мы назывались АРК. Я прекрасно понимаю, я лишь задаю вопрос, знаете ли вы, почему Москва отобрала статус республики в 1946 году? Я, кстати, от вас первый раз это слышу. Это когда депортировали крымских татар, греков, евреев и вот этих казаков, как вы себя называете, из Крыма в страны, э, в этот страны, бог ты мой, на, на Сибирь. Вот, в момент после депортации Москва решила, что Крым, в принципе, не должен иметь статус республики и лишила его этого статуса после депортации. Молодой человек. А когда, когда статус этот появился э, республики? В 1991 То? году. Чего? В 1991 году. По перепугу. Что с какого перепугу? Перепугу. 1991 году. Она, насколько я помню, всегда республика Крым была. Так вы же родились в области. Вы сами говорите, что родились в Крымской области. В ну. Угу. Ну, так как если вы родились в Крымской области, так а почему тогда в 1991 году вы стали республикой автономией? <мышленный> <мышленный так <подожрится> хорошо, тогда объясните мне, почему мы в 91-м стали республикой. Ну, потому что Украина дала такое право, чтобы крымчане... Я же вам отвечаю, Украина дала такое право, чтобы крымчане, которые возвращались после депортации к себе на родину, сумели определить будущее вот этого полуострова. Вот, после того, как коренное население начало возвращаться в, в 90-х и 90, 90 91-м году в Крым, у СССР дала такое, такое разрешение, чтобы они проводили свой референдум. Референдум. Mm -hmm. Ну вы же там живете, не я, вы же должны, в принципе, понимать историю и знать историю полуострова. Полуостров. Это история, это самое. Я знаю просто немножко другую историю. Только есть одно маленькое но. Крымские татары, крымские татары начали нелегально возвращаться еще при Украине. Как И... это, подождите, как это люди начали нелегально возвращаться? Это как понять? Так как Запрещено понять? было возвращаться. Вот. Кто им запретил, запретил возвращаться на родную землю? Украина запрещала. Что еще раз? Еще раз. Украина запрещала. Что Украина запрещала? Где у Украины были полномочия запрещать людям передвигаться? Ну, насколько я знаю, крымские татары я как-то не особо интересовался этим, но они как-то нелегально пытались заехать, нелегально это самое, нелегально строили дома, нелегально это все. Это еще при Украине было. Это в каком году? С 91-го года жили уже при Украине. В каком году они начали нелегально возвращаться? возвращаться. Ой, э, до 91-го я не знаю, но после 91-го точно начали потихонечку возвращаться в Крым. А почему, а почему они не жили в Крыму? Ну, потому что когда-то когда, -то, когда -то была депортация, их выселили из Крыма. Только, кстати, зря вы сказали, греков там, там выселяли только крымских татар. Нет, не только крымских татар, выселяли и греков, и армянин, армян выселя, выселяли, и казаков выселяли, выселяли. Да, я пытаюсь, знаете, понять, что... А что это такое? Как вы можете описать свои слова? Они начали нелегально возвращаться. Это как? Нелегально, нелегально, я объясню вам, они значит, приезжали в Крым, и ну, у, нас, у нас так называлось э, самозахват. То есть они захватывали земли, ну, так у нас называлось, захватывали участок, себя отбивали и нелегально начинали строить дома строить, тогда, да, потихонечку. Вот у нас, допустим, между, вот я живу в Керчи, между Керчью и э, Катерлесом. Ну, деревня, дере, деревня Войкова, одно ее каторгез называют. Вот, вот, там пустой кусок земли был, вот, между городом и деревней. И вот на этом пустой земле татары начали строить дома. Вот, потом там там и скандалы были. Вот. ну они как-то потихонечку начали его заканивать. А когда пришла Россия, это все узаконили сразу, мгновенно. И татары начали все уже законно, спокойно, вольготно строить дома и ни о чем не задумываться. Что, а... я, что я, сейчас не пойму. Они возвращались в Крым легально? Да. Они возвращались в Крым легально, но им запрещено было строить дома, покупать землю и т.д. и т.п. А, а почему? А, что... а кто это им запретил? У Ч... нас так и назывался, называлось самозахват. А кто им запрещал строить дома? Украина. Украина запрещала им строить дома в Крыму? А в Крыму? Да. Это да. вы где такую сказку прочитали? Да. да почему сказку и почему прочитал? Я это своими глазами все видел. <связь> Слушайте, такое даже Скобеева по телевизору не рассказывает. То есть вы, получается, вы знаете, зачем Москва, поз... э зачем Москва забрала статус автономии или не знаете? Знаете, это называется, не верь своим глазам. Я же задаю вам вопрос, вы знаете, зачем в 1946 году Крым стал областью? Областью. Я же еще раз повторяю, не знаю. Я не интересовался. Так вы же сами только что говорили, что их депортировали. То есть сперва депортировали коренные народы, а после того, как коренных народов не осталось... У Крыма забрали статус республики, то есть ее сделали областью. Все. Ну, может быть, может быть. Получается, так после чего крымчане любыми способами возвращались к себе домой, на родину в Крым, вот, и строили дома. А Украина это поддерживала, правильно я понимаю? Нет, она не поддерживала, она запрещала как раз-таки. Я просто удивляюсь, как это так, если сейчас крымские населения вот, обращаются к правительству с просьбой, чтобы... Их подключили то к электричеству, то к газификации. Потому что, как оказалось, после прихода России в Крым, внезапно подключали большущему количеству населения газификацию и, и электричество. Из-за того, что ну, это крымские татары. Вот. А почему вы об этом не говорите? Например, например, я могу сказать в точности да, наоборот. Как раз таки подключили, когда Россия пришла, все подключили. Что все подключили? Решили проводить. Что подключили? А если при Украине это было запрещено, почему-то я не знаю почему. Вот при России это да, разрешили, Все, пожалуйста, подводите. Но не вопрос. Не вопрос. И у нас там на том месте, где был, ну как, скажем так, самозахват самозахват на том месте сейчас огромный при России за 10 лет огромный поселок стал с подведением электричества с подведением газа со всем подведением и людям узаконили документы все поузаконивали они не ходили по судам, не добивались ничего, а просто узаконили. Есть участок, все, живи. Есть участок, все, живи. Узаконили, просто узаконили. Это правда. Сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим. Смотрите. Пытаюсь вот найти. Что вы можете найти, что Украина запрещала? Не, вот то, что Украина, вы говорите, запрещала, вот я вписал даже на русском языке, вот этого даже нигде нету. Вот этой информации. Я пытаюсь найти видеообращение крымчан, которые обратились к э, Путину, если не ошибаюсь, в прошлом году, с просьбой, чтобы э, их легализировали. Потому что после прихода Российской Федерации внезапно их... Частная собственность стала несчастной собственностью. И им отключили газификацию электричества. Электричество. А вы в курсе, что по, это самое, после четырнадцатого года, -го года, когда Крым стал российским в Крыму три национальных языка при Украине на территории автономной республики Крым было три официальных языка, так прописано в Конституции автономной республики Крым. Вот, можете внимательно про... открыть и прочесть, был украинский, русский и татарский, крымско-татарские языки. М, зачем вы сейчас начинаете, если оно так и было? Если говорите, что три национальные, у нас три национальности, ну такие основные, украинский, русский. Так это было еще и при Украине. Один татарский, татарский, ну татарский язык, ладно, хорошо. А хоть один праздник татарский официальный был или не был? При Украине понятное дело, что были все, были все официальные, да, были, были, и они по сегодняшний день отмечаются на территории Украины. Нет, э, э, праздников официальных не было, не было татарских. На территории Автономной Республики Крым существовало три языка и также были официальные праздники, дедушка. Ну, что вы рассказываете? Если все это, все это по сегодняшний день есть в интернете, можно открыть Конституцию Автономной Республики Крым при Украине и прочесть и открыть календарь, календарь праздников и посмотреть, какие были праздники. Молодой человек, вы понимаете, на, на, государственном уровне или просто люди праздновали эти праздники? Есть две... На государственном уровне в Конституции Автономной Республики Крым было написано, что на территории АРК есть три государственных языка. Крымско-татарский, русский и украинский. Вот. Также, если вы открываете официальный календарь при Украине, праздновались все праздники. Я вот это впервые слышу, чтобы в Крыму не было праздников. Просто разговаривать. Вы знаете такой праздник у Курбан Байрам? Э, мусульманский праздник. Знаю. Знаю. Слышали, да? да? Так вот, у нас он на официальном уровне. То есть это выходные, на мечетях отмечается праздник, э, все люди празднуют этот праздник, но мусульманский праздник. Еще праздник. Раз, что вы говорите? Все. Ладно, все. До свидання. Офіційний вихідний в Криму? Е, куда? <смі> ну так я, звісно, перший раз бачу, щоб е, були офіційні свята. Е, е, таке по понавалю. Блін, не знайшов відос, а в телеграмі він був в року ще я його опублікував. Як після приходу прихода, прихода в Крим. Е, Людям сказали, що їм потрібно змінювати документи. От про та прописку, тобто маючи під увагу. І вони почали змінювати прописку. І кримські татари в поселеннях своїх залишилися без прописки, внаслідок чого їм чомусь повідключали газ та електрику. І по сьогоднішній день вони продовжують просити, щоб їм все підключили.